Слава Богу, мы русские, народ великий, а значит, с Божьей помощью сами себя должны и спасти, и возвысить. Не схожи мы с прочими, свои у нас навычаи, сказки, былины, песни, душа своя врагу неведомая, и русский дух никем доселе непобедимый и необоримый. И мать-земля-кормилица у нас богатая, бескрайняя, удел Пресвятой Богородицы. И вера у нас истинно христианская, православная. Велики дары Богом тебе данные. Храни же их покрепче, в сердце своем храни. И сможешь тогда, когда надо будет вновь и вновь биться на ратях и труды прилагать, и спасать свою единственную землю. Чти в летописании древнем. Божьим промыслом отцы наши расплодили было земли русские, а народ в тех землях все больше крепкий, статный, могучий да веселый, а нраву честного и богобоязненного, а в вере тверд и хранит ее нерушимо. Вот от того-то в трудах неутомим, в красоте непревзойден, на бою неустрашим, а значит, никем не победим. Добрая ли, худая ли година на дворе, а все же надо блюсти чистоту души, честь дома своего, хранить красоту земли русской. И соберутся еще земли русские воедино, осветятся храмами православными, как изукрасятся, исполнятся всякого мастерства. Вот, и труды твои будут тогда ко благу Святой Руси и угодны Господу.
книге весть написана, да роду православному на спасение. Эх, на Святой Руси, свет белый от суда Божьего, красносолнышко от лица Божьего, ясны звездочки от риз Божиих, ночи темные от дум Божиих, зори ясные от очей Божиих, ветры буйные от святаго духа, от родин дождичек, от звезд Божьей Матери. На Святой Руси стал мир народ от образа Божьего. А у нас кости крепкие от отца золотых камени, чисто кровь руда от святых родников родной земли.